Честно вам сказать, я сама по гороскопу дева. Mm. Я дева. Дева – это доброе существо. Но я... Я, прощ... я добрый, я сам добрый. Я люблю собак, люблю кошек, люблю всех. Прекрасно. Но человек. Нет, не то, что... мне тоже. Мне шкода людей. Я а и... политиков я... тоже любят? Политиков? Сказать тебе <с честно? Честно, да. Честно сказать. Я ненавижу этих брехло. Мне пришло в военкомат. Повестка на войну, на восток. Честно, вот в камеру давлюсь и скажу этим уродом скажу, я не хочу воевать за ту Украину, где собирает только нищий народ, который, блин, село, села, всех, кто пьяные, всех забирать с туда, потому что им нечем заработать и, не, и некогда жить, понимаете? Я хочу жить в Украине свободной и хочу жить так, как я хочу жить и сделайте так. Нам не требует Евросоюз. Вы роботе Евросоюз, заработайте Евросоюз. Но поднимите нашу ценность, нашу Украину поднимите. Правильно, не да. надо. надо. Не надо, да. Войны с Россией, а то, а то антитеррористическая организация. Вот я обращаюсь сейчас в эту камеру и говорю тем всем СБУшникам, спецназовцам, вот этим, кто служили. Я сам десантник. Я хочу им сказать в лицо, и пускай меня посадят. Как говорят, что я сепаратист, я плакать буду, но все равно кровь проливать свою за Украину я буду. Но когда вся встанет Украина, Донбасса не будет, Луганска не будет. Мы могли бы за пять, за день, за два дня захватить всю чертову, блин, структуру вместе с этими, блин, этими, и все. И людей отбить, тех, кто за Украину. И не было бы ничего. А так, нема оружия, нема ничего. Пропили, продали, все продали. Не, не все еще есть, что продать. Есть, что продать.